Здравствуйте! Сегодня будем рисовать с вами камин, елочку, уютное рождественское настроение. Ну что, приступаем. Какие материалы я использую? Это кисточки, тоненькую двоечку, такую белочку широкую для елочки, потом номер 5 нейлон для более прорисовок и широких кистей, и такую вот плоскую, тоже роса у меня, тут написано номер 101. Итак, приступаем. Сначала мы, так как это у нас акварель, мы размываем фон. И начинаем мы с камина. Бумага у меня для акварели. Сначала берем более светлые тона. Камин у меня будет коричневый, то есть в данном случае я беру охру и начинаю наносить. Так, на палитру. И обязательно общий фон, тоже охры. Перед этим рисунок я нанесла карандашом, потом сверху линером. И будем красками уже наносить детали, прорисовывать светотень. Дальше мы наносим более темный, именно в тех местах, где у нас именно камешки и между камешками, потому что это внутренние части, они должны, дается тень, падает. Размываем ее. Так, приобретает камешки форму. Также берем более темный коричневый. И уже прорисовываем именно так. И немножечко размываем, чтобы переход был более спокойный. Так. Все, оставляем, пусть просыхает. Сейчас мы нанесем, опять же, коричневым будет у нас стоечка для камина. Тут такая красивая. Она деревянная, поэтому мы по ней проведем линии, как дерево. Такие вот. И обязательно тень. Пускаем тень. Так. Есть. Здесь у нас такие зелененькие замечательные листочки. Мы их тоже прорисовываем, так, точнее делаем, как детализируем фон. Так. Потом будем делать тень. Быстренько, быстренько, раз, все. Где-то оно насыщенное, где-то нет. Но мы потом это уточним. Также мы листочки здесь пустим. Тут у нас будет красивый красный цветок. Рождественный. Рождественный. Так, и
Ну, давайте тогда еще прорисуем часы. Часы тоже. Так. Так. Потом сделаем детально. Так как здесь у меня было более свободное место, я не знала, что придумать, поэтому, ну, конечно же, бра. Ну, так выглядит уютно. Так, красным или краплак мы берем, так, и прорисовываем такие замечательные сапожки. С ними сразу наш рисуночек заиграет. Так. Теперь с этой стороны. Так. Ну и, конечно же, сам цветочек наш замечательный. Он будет яркий, он будет выделяться. Фактически, если у вас вот такая есть кисточка, так ей очень удобно, нужно и широкие, и тонкие линии проводить. Замечательная кисточка. Так, все, цветочек тоже дорисовали. Если у вас происходит вот такая вот ситуация с водичкой, это не проблема, это убирается сухой кистью. Смываем. Имейте всегда под рукой тряпочку или салфеточку, которую можно такие вот ситуации убрать. Все. А вообще старайтесь на том месте, где у вас еще влажно, не рисовать, оставить его и начинать копать рукой. Так, ну что, у нас елочка. Сейчас мы тоже ее сделаем. Вот у меня шарики будут по цвету преобладать красные и желтые. Поэтому я наношу сначала красные. Притом я нарисовала шарики совершенно разных размеров. Линером я здесь не проходила. Я сделаю сначала более свободную форму разрисовки, а уже потом прорисую линером. Елка у меня получилась не на весь, ну как бы она большая, то есть она вышла за границы. Тут также подарочки, они у меня достаточно большие, вышли за границу нашей бумаги. Так, теперь мы желтый берем. Так, и рисуем желтенькие. Этот рисуночек могут рисовать как взрослые, так и дети. То есть это такой больше как простой, больше для начинающих, ну и для тех, кто с удовольствием будет рисовать. Так, теперь я хочу нарисовать огонь. Как мы его будем рисовать? Основной, давайте пока начнем со светлого. Мы берем такой вот светло-оранжевый. Так. И делаем огонь. Такие, как для себя помечаем, где у нас языки пламени. Так. Так. Вот такой буйствует огонь. Потом мы берем оранжевый. Можем сюда пустить. Вот так вот. Так. Ну, конечно же, красные очаги пламени. Это может быть и алый, и краплак. Где-то он соединяется уже с другими цветами, которые у нас есть. Немножечко растекается. Мы его пока оставляем. Так, начинаем елочку. Ну, елочка, может быть, пока пусть подождет. Так. Прорисуем еще с вами. Теперь давайте, наверное, такой желтеньким прорисуем наш светильничек. Пусть он будет желтенький, такой яркий. Вот такой вот милый. Так. Придаст нам сочности. Так, высохли наши. Давайте пока свечи. Подождем, пока просохнет наша елочка. Аккуратненько по краям, но оставим между ними пробелы такие. И, конечно же, свеча. Делаем ее немножечко насыщеннее. Здесь тонкий слой. Там дальше делаем переход немножко светлого. Так, хорошо. И давайте прорисуем более темным цветом наши листочки. Вот так вот.
Берем более темный цвет зеленого и делаем такие живые листочки. Особенно больше акцентируйте внимание снизу, так как падает тень, нам нужно его выделить. Так, хорошо. Здесь то же самое. Здесь вот так будет живенько. Есть. Ну и внутри. Ну, немножечко. Так. Наши беленькие. Так. Мы их так вот раз выделим. Ну и, конечно же, сам камин прорисуем. Где-то у нас на камине есть впадинки, трещинки. Вот мы уже здесь прорисовали тень. А где-то хочется вот здесь ее выделить. Свет, тень. Так. Дальше здесь тоже. Под сапожком тоже. Так, есть. Хорошо, замечательно. Я думаю, что елочка уже подсохла. Сейчас мы ее немножечко сделаем. Сначала самые светлые тона. Так, самые светлые делаем. Берем зеленый. Так разбавляем. И такой вот у меня в данном случае как мочалочка. И вот так вот делаем такие движения между нашими игрушечками. Там, где они проходят. Так, еще добавляем. Чуть размачиваем. И делаем такие между елочками. Так. Есть. Теперь она должна подсохнуть. Мы пока возвращаемся к нашему пламени. Что бы нам хотелось еще здесь добавить? Ну, во-первых, больше еще желтого. Такого светло-желтого, темно-желтого. Так. Вот такие поярче. Эти вот язычки пламени прекрасно себя чувствуют здесь. Пускаем их сюда тоже. Так. Можем еще, пока пламя наше еще где-то подсыхает, где-то мы еще добавляем. Вот так. Мы подарочки наши разрисовываем. Так, красный. Второй не обязательно делать желтый, можно любого другого. В принципе, можно подарочки тоже любого цвета. Вы также можете менять свой интерьер. То есть идею взять с данного рисунка, а сделать по-своему. Мы пока делаем основной, потом немножечко добавим света. Так, так. Ленточку оформим обязательно. Есть. Пускай подсыхает, пока мы тут не трогаем, чтобы наша акварель не затекла на соседнюю линию. Ну и, конечно же, как же взять нашу наш огонь? Он должен быть обязательно в такой темной коморочке. Мы тоже это делаем. Мы сейчас прорисуем сначала более светлым, углубим нашу, где-то между ними пропустим, сиену берем. Где-то пропускаем его между нашим огнем, а потом углубим еще более темный. Так. Хорошо, теперь черным делаем именно вот там, где у нас самые темные участки нашего камина. Мы их вот прям вот так вот выделяем. А дальше уже идут более светлые, потому что камин подсвечивает, точнее, огонь камин подсвечивает. Нам самое главное это выделить именно самую темную часть. Вот так вот. Вот тут елочка. Углубим его. Вот такими движениями
сторону огня прорисовываем. Так, есть. Хорошо. Так, теперь возвращаемся к нашей елочке. Где наша елочка? Так. Теперь берем чуть темнее. Дальше мы берем чуть темнее зеленый. Так. И вот также такими же движениями проходим. Так. Немножечко зеленый, можем светло-зеленый, с темно-зеленым. И такие вот лапки. Лапки наши прорисовываем. Так, наша елочка, елочка. Вот такая вот замечательная. Чуть темнее здесь. Ту часть, где падает тень, мы делаем ее более темной. Так. Я думаю, что она у нас выглядит живенько. Можно взять еще, как вариант, вот такую вот кисточку веер. Вот тоже немножко намочить, совсем немножко. И в акварели. И вот тоже ею вот проделать такие, как... Так, веточки. Еще раз. И берем обязательно немножечко желтого зеленым. Желтый средний можно взять. И немножечко зеленым, чтобы сделать более светлые. И где-то здесь тоже пройтись. Так, ну, достаточно замечательно. Так, давайте проверим, где есть оставшиеся наши непройденные веточки. Здесь даже бы я темнее сделала, более темно. Так как туда тень падает, туда не попадает особо у нас цвета. Так, потом мы его выделим. Дальше мы используем... Я думаю, что я сделаю второй подарок синего цвета. Это любимый цвет моего сына. Я думаю, ему будет приятно. Когда он будет рисовать такой подобный рисунок, он точно нарисует его именно синий. Малышу 7 лет, и ему будет это интересно. Так, все. Пусть высыхает. Теперь приступим к самому интересному еще, к носочкам. Ведь это такой прекрасный семейный вечер Рождества. Когда вся семья в сборе. Так, хорошо. Теперь возьмем носочки. Так, где наш папа? Папа у нас будет зелеными носочками. Более светлый берем тон. Так. Вот такие идет вязаные. Замечательные носочки, которые связала бабушка для всей семьи. Так. Обязательно тень между носочками. Здесь. Здесь такая тень есть. Сюда. Сюда. Все, носочки выровняли водичкой. Вот так его переход сделали. Теперь берем другие носочки. Так, например, розовенькие. Для мамы. Как же без розовых носочков? Так. Тоже мамины носочки мы обязательно. Где-то тень ставим, где-то свет. Так, теневую часть отделяем. Здесь тоже. Так вот. Теперь просто водичкой где-то разбавляем. Угу. Так, ну и, конечно, малыша. Малыш у нас тоже обязательно будет в носочках. Сейчас мы тоже на него оденем носочки. Так, носочки нежного цвета. Так. Обязательно отделяем тоже. Так. Тоже тень. Ну и сейчас водичку смываем и просто делаем вот такие движения, растираем наши носочки. Когда они подсохнут, можно потом подрегулировать. Обязательно здесь сделаем, так, еще здесь. Сделаем здесь тоже углубление. Может даже немножко пледа такого сделать. Например, там такого красно-оранжевого цвета, что они укрыты пледом. Такого клетчатого цвета. Так. Таким образом. Ну, конечно, нужно еще фон нам сделать. Я думаю, что такой нежный фон можно сделать тоже
Какой-нибудь беж. Беж, допустим, желтый с охрой. Давайте, чтобы теплый был тон достаточно. Ну, просто его прорисуем. Так. Размываем. Так вот. Так, и тут также самое. Делаем такой небрежный. Не вырисовываем, так как это фон. Ну, может быть такой нежный, теплых тонов. Самый нейтральный цвет. При этом у нас достаточно спокойная получилась композиция. Сейчас еще мы ленточки прорисуем. И будет у нас замечательно. Так, где наши ленточки? Ленточки можно, допустим, одна ленточка синяя с зеленым можно сделать. Так, есть. Вторую ленточку с желтым. Желтая ленточка. Так, и давайте еще здесь какие-то остатки пламени прорисуем. И более такой с красным внизу. Вот как раз. Так, я еще прорисовала. Так, еще прорисовала. Тапочки. Так, надо еще посмотреть, где можно поярче выделить. Проследите, где у вас можно какие-то детальки добавить. Можно гирлянды еще повесить. Очень много чего интересного можно еще дорисовать. Это уже как ваша фантазия. Так, я бы еще здесь поигралась бы с камином. Вот хочется здесь какие-то темные пятна поставить, выделить больше вот эти камешки. Они тогда будут помассивнее выглядеть. Так, есть. Сейчас еще. Так, мы еще раз проходим, потому что когда краска высыхает, всегда видно, где хочется еще вот сделать понасыщенней. Где-то убрать такие линии. Так. Также здесь хочется немножко затемнить. Угу. Хорошо. Так, смотрим, как у нас дела, какая у нас получилась картинка. Вот такая вот. То есть быстренько достаточно. И такая милая, замечательная рождественская картинка. Всем прекрасного Рождества, наслаждайтесь рисованием. Рисовать это просто. Всего хорошего. До новых встреч. Чего бы вы хотели, чтобы еще нарисовали? Пишите в комментариях. И подписывайтесь. Пока!